И как я говорил, сейчас мы в этот же день будем играть с грозой. Ну, следующее оружие я скажу в конце видео. Ну, но это оружие очень мощное. У меня все хорошее оружие на втором аккаунте. Меня убивают со снайперской винтовки. Чем хорошее оружие это гроза, тем потому что у нее есть подствольник. Его, я думал, можно использовать как миномет. Но оказывается то, что пули забивались, прежде чем стукались об землю. Так, сделала кучу фонаров. Так, еще плюс. Так, у меня забираются МГ-42 леди. Как я говорил, это мой второй аккаунт. Здесь очень все развито. Так, и я подобрался на своей же гранаты. Вот это у меня кривые руки. Так, меня забавляет Джек Хаммер. Следующее видео, наверное, выйдет завтра. Так, а меня порвали с базуки. Но я успел его убить. А знаете что? Давайте я сделаю в этом выпуске обзор на 2 оружия. Потом, если вы захотите, напишите в комментариях, какое оружие мне в следующий раз обозревать. Перезарядка была, меня убивают с анаконды. Подождите. Так, мы продолжаем. Так, на какую пушку делать обзор? Нужно подумать. Так, это похоже на винторез. Так, это Крис. СВД. Я продолжу запись, когда я выберу пушку. Так, я выбрал. Я буду об этом. Барета. Вот так правильно. Так, это наш. И как всегда, я никого не убиваю. Меня добили. Так, подожди. Так, я продолжаю. Не, я только на грозу буду делать. И также убивать бабетой. Давайте поможем нашим уничтожить эту вот тварь. Так, у меня забагался М700 леди. Меня опять не убивают с винторезом. Это очень удивительно. Пойдем таким путем. Ну, давайте я продолжу, когда зайду, это очень долго. Ну, увидимся через раз, два.
Я дошел. Так вот. Ну, практически. Переможем. Тот же хаммер. Так, я так думаю, он до сюда не достанет. Так, и меня в спину убили. Так, я не умею играть, конечно, с этой грозой. На основном аккаунте на битве, хотя это тоже битва. Я тащу на таких открытых картах. Так, сюда пойдем. Так, вот. У меня булки, я не знаю, корявые булки. Ну что ж, вы сейчас увидите нарезку моих смертей и моих подарков. Поехали. Ну, всем удачи, всем пока-пока.